барашек 15 килограмм, небольшой. Баранину я разделал, естественно, удалил лимфоузлы. Потребуется 1,5 литра протертых помидоров, много свежих помидоров, растительное масло, кинза, петрушка, достаточно много лука, 2 головки чеснока, 2 небольших перчика чили, соль. Из специй буду использовать зира, кориандр, перец горошком. Ну что, идем к казану. Уважаемый казан. Казан прогрелся, наливаем растительное масло. Грамм 200-250. По стенкам казана все как всегда, ничего нового. Даже может быть грамм 250 добавим. Даем маслу хорошо нагреться, прям сильно нагреться. Огонь на всю катушку. Кто себе еще не приобрел настоящий узбекский казан, тандыр, садж, узбекскую посуду, хочу вам порекомендовать моих постоянных спонсоров. Интернет-магазин всеказаны.ком. Обращаю ваше внимание, .com. В магазине появились афганские казаны. И что самое главное, если вы скажете, что пришли от моего канала, получите приятную скидку 5%. Ссылку на интернет-магазин всеказаны.ком по традиции оставляю в описании под видео. 15 килограмм барашка поставим поближе к казану. Масло у нас хорошо нагрелось. Еще раз смажем стенки казана. Ну и начинаем. Обжаривать буду партиями. На первом этапе нам необходимо баранине придать приятную золотистую корочку. Пока ничего не трогаем, жарим. Ну что, самое время перемешать. Друзья, что-то я не подрасчитал. Смотрю на мясо, смотрю на 16-литровый казан. Во-первых, еще и помидоры, лук. Возможно, все не влезет, но и нужно ускорить процесс. Заряжаем 22-литрового своего красавца. Посмотрите, какие аппетитные кусочки. Это первая партия. Баранины много. Первая партия готова. Выкладываем. Пошла вторая партия. Во второй казан наливаем растительное масло. Кинзу, петрушку мелко нарезал. Посмотрите, сколько много лука полукольцами. Чеснок, перец, чили не трогал. Так, далее. В ступу отправляю зира, кориандр, перец. Перец горошком. Отправляю в ступу соль. Все, и все это дело максимально тщательно, максимально хорошо перемолим в ступе. Аромат потрясающий. Баранина вообще любит и кориандр, и зиру. Отлично, идем к казану. Во втором казане смотрим масло. Ну и здесь делаем все то же самое. Обжариваем до приятной золотистой корочки. Первую партию отправляем в специи. Так, далее.
Вторая партия у нас обжарилась. Естественно, потом еще специи пойдут в казан. Пока достаточно. Первый казан отработал, значительно ускорил процесс. Смотрю на мясо, на остальные ингредиенты, томаты. Готовим в 22-литровом казане. Первый этап пройден, обжарили до золотистой корочки баранину, мясо. Второй этап, обжариваем лук. Конечно, в 22-литровом казане работать поудобней. Казан больше. Лук обжарился. Добавляем сюда протертые помидоры. С помидорами держим около 5 минут. Отправляем сюда оставшиеся специи. Хорошо все перемешаем. Конечно же, потом еще попробую на соль в конце, может еще посолю. Держим так около 2 минут. Специй больше никаких добавлять не буду. Далее отправляем баранину. Как хорошо, что я все-таки принял решение в 22-литровом казане готовить. В 16-литровом даже бы не перемешал. Добавляем помидоры. Добавляем воду. Добавил около литра воды. Отправляем перчик чили, чеснок, зелень. Ну а теперь самое главное, ждем 1,5 часа, я все успел. Огонь делаем на ниже среднего, ну и ждем 1,5 часа. С зонтиком стоим, беседки нет. Прошел примерно час. Смотрите, какая обстановка в казане. Согласитесь, друзья, конкретно выглядит аппетитно, очень. Проба на соль. Соль сюда так и просится. Баранина томленая в помидорах. Закрываем крышку, ну еще минут 40 на среднем, на ниже среднего огне. А там посмотрим, кусочек попробуем. Если мясо отходит от кости, блюдо готово. Кстати, чуть не забыл. У нас же все-таки помидоров много. 1,5 столовые ложки сахара. Попробовал, все-таки кислинка чувствуется. Теперь самое то, ждем. Целый барашек, томленый в помидорах в казане на костре. В общей сложности баранина в помидорах томилась 2 часа, может быть 2:05. Если бы вы знали, какие ароматы исходят из казана, просто бомба.
Обратите внимание, воды наливал около литра, даже чуть меньше. Сколько сока дали овощи. И этот бульон самая фишка этого блюда. Ну, выглядит просто потрясающе. Первая тарелочка готова. Как же жалко, что нельзя вам передать вот все эти ароматы. Может быть, в будущем технологии продвинутся вперед. Обязательно бульончик. Первым делом пробуем томатный бульончик. Бульончик довольно густой. Как же это вкусно! Друзья, вы бы видели, что сейчас творится за кадром. Меня сейчас просто разорвут, буду краток. Это просто космос. Я не могу подобрать слова просто. До какой степени вкусное, обалденное блюдо. Баранина пропитана томатами, всеми этими специями. Бульон просто вышка, просто космос. Как же это вкусно. Это, наверное, самое вкусное блюдо из баранины, которое я ем. Мясо, приготовленное в томатах, всегда получается такое вот по-особенному вкусное, нежное. Данное блюдо вы можете приготовить как с бараниной, так и с говядиной. Можете приготовить. Попробуйте приготовить со свининой, но со свининой я не пробовал. Конечно, там тогда томиться будет у вас не 2 часа, намного меньше. Особо говорить тут ничего не буду, я уверен, тут и так все видно. Кстати, не обязательно готовить сегодня, как я готовил целого барашка. У меня сегодня много народу на даче. Можете приготовить, естественно, меньше. Как дома в квартире, так и в казане. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на 2 других моих канала. Обязательно подписывайтесь на Инстаграм. Там, к примеру, сегодня в сторис я показывал данное блюдо, данный рецепт. Обязательно вступайте в нашу уже огромную казанную банду в группе ВКонтакте. Там столько фоток, там столько фотографий, там столько рецептов. Ну и готовьте на природе, кушайте на здоровье. Обязательно попробуйте и приготовьте баранину томленую в томатах. Это неописуемо, как вкусно. Всем удачи, пока!